во-вторых, шагает по лесу одна, шагает по лесу одна. А в-третьих, вьется мотылек, и мышке хочется в полет. В-четвертых, в-пятых и в-шестых ликует сердце и поет, ликует сердце и поет. Нет большой беды, что мышка серая почти, что мышка серая почти сухою вышла из воды. Когда есть свой домик у мышки на ножке, хлопот у нее от хвоста до макушки. Убрать, приготовить, почистить, помыть свой домик, конечно же, надо любить. Уют, чистота и порядок повсюду, я самой лучшей хозяйкой буду. Лягушка, квакушка. Очень приятно. Мышка наружка. Прошу, проходите. Устраивайтесь как дома. Как дома, говоришь? Ага. Если у вас нет дома, можете и вы поселиться здесь. Места хватит. Вдвоем веселее. Помолвись-ка с Матильдой моей. Здравствуйте. Здрасте. Хорошая погода. Да, да. Но не то, чтобы очень жарко. Очень жарко. Наверняка ожидается гроза. Вы думаете? О, я настаиваю. А у вас хорошо, просторно. Да и зимой, я полагаю, не холодно. Мышка-нарушка, будет очень приятно слышать ваше пение. Мерси за комплимент, зайчик, побегайчик. Чудесно! Восхитительно! С вашими способностями нужно обязательно выступать в лесной опере. Я настоятельно рекомендую. Ну что ж, конечно, тесновато тут у вас. Но думаю, мы понравимся друг другу. Это вам, милая. Лисичка, сестричка. Здравствуйте. А? А?
Ну ты даешь. Ой-ой-ой. Все? Не боись? Волчок. Серый бочок. Ой. Извиняюсь, но на улице дождь. Ой-ой-ой. Ага. Я говорю, дождь и ветер. Да-да. Входите, если сможете. А скоро снег пойдет. Это точно. Простите, не расслышал. Я говорю, валяй-ка за лапой, а то хвост отморозишь. Ой-ой-ой. Зажилась я у вас. Пора и честь знать. В лесную оперу подаваться. Хосе, я рассудок теряю. Прощайте. Ну ты даешь, старик. Простите, не хотел. Я понимаю. Рада, говоришь? Ой. Заходи. Устраивайся, как дома. Спасибо. Только ноги вытирай. Непременно. Спешишь на огонек. Пусть яма, друг и тьма вокруг. Ты не робей, ты только верь. Пройдет испуг и верный друг. Тебе свою откроет дверь. Тебе свою откроет дверь.